Я убит. Я убит под Ржевом, в безымянном болоте, в пятой роте на левом, при жестоком налете. Я не слышал разрыва, я не видел той вспышки, точно в пропасть с обрыва, и ни дна, ни покрышки, и во всем этом мире до конца его дней ни петлички, ни лычки с гимнастерки моей. Я, где корни слепые, ищут корма во тьме. Я, где с облачком пыли ходит рожь на холме. Я, где крик петушиный на заре по росе. Я, где ваши машины воздух рвут на шоссе. Где травинку к травинке речка травы придет. Там, куда на поминки даже мать не придет. Летом горького года я убит, для меня ни известий, ни сводок после этого дня. Мы, что кочка, что камень, даже глушь и темней, наша вечная память, кто завидует ей? Нашим прахом по праву овладел чернозем, наша вечная слава, невеселый резон. Нам свои боевые не носить ордена, вам все это живые. Нам отрада одна, что недаром боролись мы за родину мать. Пусть не слышен наш голос, вы должны его знать. Я вам жизнь завещаю, что я больше могу. Завещаю в той жизни вам счастливыми быть и родимой отчизне с честью дольше служить, горевать горделиво, не клонясь головой, ликовать нехвастливо в час победы самой и беречь ее свято, братья, счастье свое в память воина-брата, что погиб за нее.